Здравствуйте, меня зовут Александр Хавренко. 10 российских авиакомпаний открыли специальный рублевый счет типа ФИ для совершения лизинговых платежей в адрес иностранных компаний. Среди авиаперевозчиков, готовых к оплате за лизинг иностранных самолетов в рублях, Аэрофлот, Победа, Россия, С7, Ямал, Аврора и 3 якутские авиакомпании – Якутия, Алроса и Полярные авиалинии. Еще 5 компаний находятся в процессе открытия таких счетов. Деньги на счета ФИ и в адрес лизингодателей пока не поступили, так как контракты с лизинговыми компаниями обычно предусматривают аккредитив в размере 3-месячных лизинговых платежей и депозиты на техническое обслуживание. Таким образом, сроки фактически предоставленных лизинговых платежей у различных авиакомпаний могут варьироваться от 3 до 8 месяцев, по истечении которых компания начинает перечислять лизинговые платежи. В середине апреля правительство Российской Федерации установило временные правила выполнения обязательств российских авиакомпаний и организаций перед иностранными структурами. Документ определяет порядок исполнения в 2002 году договоров, предусматривающих приобретение, аренду и лизинг авиационной техники. Если иностранная компания, лизингодатель из недружественной страны имеет структурное подразделение, зарегистрированное в России, платежи будут идти на его счет в российском банке в рублях в сумме, эквивалентной стоимости обязательств в иностранной валюте. При этом расчеты будут производиться по официальному курсу Банка России, установленному на день исполнения обязательств. Если же связанная недружественной страной иностранная компания работает с российскими партнерами через структурное подразделение в государстве, не присоединившемся к санкциям, платеж будет осуществляться в иностранной валюте страны, где зарегистрировано это структурное подразделение, или в рублях. Между тем, цена авиабилетов по России в мае 2002 года осталась на уровне прошлого года. При этом у многих авиакомпаний в текущем месяце произведены распродажи, которые позволили пассажирам купить билеты по доступным ценам. В Федеральном агентстве воздушного транспорта отметили, что авиакомпании России в январе-апреле перевезли по стране почти 20 миллионов человек, или 95% от показателей аналогичного периода прошлого года. 29 апреля сообщалось, что российские авиакомпании получат первые субсидии на возмещение возврата авиабилетов пассажирам по отмененным из-за внешних ограничений маршрутам в конце июня – начале июля 2022 года. Общий объем субсидирования составляет 19,5 миллиардов рублей. Предполагается, что отборы на получение субсидий будут проведены в 3 этапа – в мае, августе, ноябре. Всего доброго.